Здравствуйте, в эфире «Чегемская правда». На этой неделе состоялось достаточно знаковое событие в парламенте. Парламент подавляющим большинством голосов выступил против того, чтобы депутата Кана Кварча лишали презумпции, лишали иммунитета. И, собственно говоря, мы сегодня будем говорить об этом и вообще о проблеме, которая сложилась и с политтехнологами, и с правопорядком в этом контексте, с нашим дорогим гостем Алхасом Тхагушевым, директором АИС. Алхас, добрый день. Приветствую. Вообще, 3 человека за, 4 воздержалось и 24 против. Это вот итоги голосования. Для тебя это вообще, что вот эти цифры говорят? Цифры обычно говорят многое, да? Для тебя что они говорят, эти цифры? Ну, для меня эти цифры говорят, что мы в важные моменты не теряем адекватности. Ну, в основном, мне так кажется, это адекватное, нормальное решение, вполне себе предсказуемое, мне кажется. То есть я очень сомневаюсь, что и были люди, которые здесь у нас в стране как бы сильно сомневались, что результат этого голосования будет такой, а не какой-то другой. Но почему же вот все-таки, вот я бы хотел, чтобы ты чуть поподробнее все-таки подошел к этой проблеме, ну, явно заранее было, собственно говоря, понятно, как пройдет голосование. И здесь дело, собственно говоря, не в самой фигуре там Кана Кварча, да, к нему там можно по-разному относиться, да, то есть я не думаю, что все те, которые голосовали там против того, что предлагала прокуратура, там они даже находятся в каких-то товарищеских отношениях с Каном, да, там, у него у Кана такой сложный характер, да, там, тем не менее, они подошли к этому как бы с совершенно другой позиции, да, там это не было голосование, там, как у нас принято, вот эти 2 лагеря, да, там есть оппозиционный лагерь, есть провластный, то есть вот такого не было голосования. Здесь все-таки, как бы, мне кажется, было очень важно то, что в абхазское общество, наверное, маленькое, и вот такого рода моменты, которые, наверное, влияли бы на политический процесс, да, которые не свойственны абхазскому политическому дискурсу, там, понимание, как должна складываться вот эта политическая борьба, политическая игра там, и так далее, правила. Наверное, мне так кажется. Ну, я думаю, что да. В принципе, люди, наверное, дают себе отчет, что общество маленькое, и если мы доведем ситуацию как бы до этой развязки, то те вопросы, которые сегодня звучат в проброс, завтра они встанут не просто в проброс, они будут стучаться в администрацию президента и в другие властные коридоры, как это у нас не раз было в истории нашей страны. Вот. А кому это нужно? Я думаю, что нам с тобой точно это не нужно. Да? Мы не сидим здесь, не подсиживаем ни прошлую, ни позапрошлую, ни нынешнюю власть. Вот. Я думаю, многие люди там, они разумным образом понимают, что если это так повернется, то те вопросы, которые сегодня остро не встают, люди, которые, извини меня, могут сказать: да, я зарегистрировал, например, этот вестник Абхазии, но я не в курсе был, чем он здесь занимается. Говорит гражданин Абхазии, понимаешь? Сейчас не будем имена называть, все и так знают. Но кто-то может поверить в это? Я не могу, например, в это поверить. Теперь, когда генеральный прокурор и другие ребята, я понимаю, что они должны свою роль выполнять, там, грубо говоря, как вспоминая Смоктуновского,
из Жонова, из известной Берегись Рязановской. Да. автомобиля. Ты убегаешь, я догоняю, понимаешь? Ну, есть такая игра, типа, да? Вот. И, в общем, они играют в эту игру на публику, я надеюсь. Потому что, если нет, ну, вообще говоря, по-хорошему, где-то наш генеральный прокурор, он мог бы сказать тоже, не постесняться и сказать, да, что, знаете, вообще-то это и наше упущение тоже. Это естественно, это нормально, когда у тебя в центре столицы твоей родины эти люди это делают. И не кто-нибудь, а сам товарищ Кириенко, приехав, давая интервью нашим журналистам, говорит, что это непотребство, так делать нельзя. Наверное, генпрокурор должен сказать, что мы правоохранители, но, может, не лично он обязан был знать, подглядывать, подсматривать, что там это происходит, но сигналы-то были. Люди-то говорили об этом, что какие-то люди приезжают, куда-то ходят, там по ЦИКу, еще где-то там по телевидению и так далее. То есть вы должны реагировать. А для чего мы платим налоги и содержим службу безопасности государственной, милицию, прокуратуру? То есть вы тоже должны сказать, я считаю, что это их обязанность вообще-то, но у них как-то вот не получается, понимаешь, брать на себя ответственность. Потому что если это случилось, если ты признаешь, что вот так, значит, ты встань рядом и скажи, значит, что да, это моя недоработка. Ну как такое может быть? Понимаешь? Тоже, да. Но там вообще меня эта ситуация, конечно, довольно странное такое рассмотрение уголовного дела, которое под определенным исключительно углом. Если ты заметил, да, то есть там, собственно говоря, сконцентрировалось все вокруг вот избиения, или вот как бы вот это дело было направлено вот исключительно вот в этом ракурсе, да, то, что вот другая часть этого дела, да, то есть более обширная, то есть производная этой части, то есть дело политтехнологов, оно было как-то замято, да, то есть полностью. И меня вообще удивило, вот ты сказал насчет прокурора, да, генпрокурора, когда я видел эту запись, наверное, ты тоже видел с комитетских слушаний, где Кан Кварчиак говорит, ну, послушайте, я предупреждал лично загодя до этого, что вот я приходил там в ЦИК Сухумского, в избирательную комиссию Сухумского района, и там застал вот этого я об этом и говорю. Если я, как простой гражданин, это слышал и знаю, то у меня простой вопрос. Понимаешь, я не являюсь ни сторонником Кана Кварчиака. У меня в основном по взглядам, я отдаю должное этому человеку, он ветеран войны, свой долг отдал Родине, но у меня с ним очень много несовпадений в политических взглядах. Скорее, можно сказать, больше несовпадений, чем совпадений. Поэтому здесь как бы вопрос, но если я слышал это, то есть не сижу в интернете с утра до вечера в этих фейсбуках, не строчу комментарии, и я слышал. А как ты не мог слышать, дорогой мой? Ну, он не слышал. Там есть еще такая вершина генпрокуратуры, огромная организация, где... Да, понимаешь, это как бы... И в этом плане я с другой стороны, я понимаю, что есть некие обстоятельства. Возможно, я не знаю, я надеюсь, предполагаю, что они по-свойски встретились и поговорили, просто имея в виду достаточно ненапряженный, так скажем, весьма спокойный характер обсуждения в парламенте, да, на этих слушаниях. Я саму сессию не видел, но я предполагаю, что они сказали тоже, слушайте, мы должны догонять, да, а ты, типа, вот как бы сделай вид, что вот, а мы не догоним тебя по-любому, ты как бы будь спокоен. Ну, я думаю, что это, похоже, очень на договорняк. Ну, чтобы люди тоже, чтобы дать возможность там сохранить лицо тем людям, которые сюда прислали этот запрос, понимаешь? Там же серьезные люди, слушай. Вот. И, видимо, так, я не знаю, это мои домыслы, конечно, мне кажется, что это так построено, но это плохо. Плохо с той стороны, что если мы уже до такого дошли, понимаешь, то есть это же не первый случай, и не на Кане Кварчиаке все как бы повернулось. Кан Кварчиак, он оппозиционер. А ты кто, Инал?
Вот ты кто? Ты журналист. Я пытаюсь понять, ты, значит, за какую власть топил? Я всегда тебя оценивал как вполне себе независимого журналиста. Понимаешь? А с чего вдруг ты стал иноагентом? Ну вот, я об этом и говорю, понимаешь? Я как бы здесь вопросы же не только, люди как бы, те, которые политизированы, вот этот закуточек 1, 2, у них все через эту призму. Ну, ребята, раскройте глаза и посмотрите. Вот если посмотреть, я думаю, вот эти депутаты, многие, которые, большинство из них провластны, они понимают, чтобы если бы этот политический контекст, внешний политический контур сложился бы такой при Хаджимба, то сегодня иноагентами были бы другие люди, понимаешь? Другие люди, которые сегодня представляют медийный пул, например, нынешнего президента и прошлого. Я думаю, они все равно были бы там же, понимаете? Не суть, но просто нет, здесь как бы вопрос такой, что если вы начнете в эти игры играть, да, то завтра и вы попадете под нож. Ну, это как бы матчасть учите историю, вот и все. Вот, мне кажется, это сработало как раз, это срабатывает, и потом куда ты денешься? Сегодня здесь будут этих людей щемить, например. Они реально пойдут под нож. А эти родственники, не родственники, вся страна, да, напичкана у нас оружием. Это сдерживает что? Сдерживает то, что нет никакого повода. Есть какие-то сдерживающие механизмы, которые говорят о том, что это нельзя делать. Но когда вы сорвете эти болты, к чему мы придем? Поэтому, я думаю, люди все знают, все понимают. Ты меня извини, когда здесь один персонаж, который до сих пор министром работает, привез сюда известный договор насчет, где был пункт по изъятию оружия массовому. Его пришли и быстро приземлили на грешную абхазскую землю и оттуда, и отсюда. Понимаешь, люди с разных сторон. Он уже на следующий день там что-то там, заикаясь, говорил, что это имел в виду. Вот. Поэтому здесь как бы нужно понимать, да, маленькая страна, да, может быть, мы крошечные в масштабе мировом, но у нас есть, ну вот своя там, как там модно сейчас говорить, экосистема. Надстройка своя, понимаешь? Ее не могут пока, вот, и мне кажется, люди, которые приезжают, значит, из России, эти политтехнологи и прочие вещи, они как ее не считать не могут, да? Они не считывают. Вот, кстати, я слушал Кириенко, вот он считывает, ты знаешь, удивительным образом. Я послушал, многие попадания такие были, что я вижу, ну, смотрю, думаю, чувак. Он понимает это. Да, я думаю, контекст и да. Специфику. Да, но с другой стороны, когда я вижу другие какие-то, понимаешь, сигналы, как вот с тобой связаны, с Нисвой или с Изой, да, то у меня такое ощущение, знаешь, такое вот как бы биполярочка такая. Вот, такие разнонаправленные совершенно какие-то сигналы, что ты не поймешь вообще, что считывать. Понимаешь? Я надеюсь, это устаканится потихонечку. Я надеюсь, что это как бы эксцессы такие происходят, ну, в процессе, но иначе я даже не знаю, к чему мы придем. Но в реальности вот история политтехнологов, да, там она у нас вообще исторически долгая, но, собственно говоря, вот их активность, если вот так проанализировать весь этот исторический опыт, который у нас есть, их активность, она всегда создавала достаточную напряженность не только в политической среде, но и в самом абхазском обществе. Начиная там с выборов 2004 года, потом, если помнишь, были выборы 2009 года. Безусловно. Да, то есть мы, наверное, все-таки, учитывая вот эту историю, нашу выборную, богатую выборную историю, мы, наверное, все-таки должны как-то ее в конце концов проанализировать и вот эти болезненные моменты убрать. Меня больше всего в этой истории, наверное, я буду считать эту историю неоконченной, наверное, до тех пор, пока мы не найдем вот эту причину этой болезни. Да? Там можно лечить, там, я не знаю, там что-то временно, как где-то что-то приостановить, да? А если причину этой болезни мы не устраним... Ну, старик, когда ты говоришь «мы должны», ну мы с тобой прекрасно это понимаем.
Мы не писали там ни доносы, ни вот эти вещи не делали, а люди, которые представляют один другой лагерь в разное время, которые этим грешили, вот они должны политическую ответственность взять за это. И в этом смысле у меня была большая надежда, понимаешь, когда фактически смена поколений произошла на последних выборах. Потому что Бадра Гумба, он реально молодой парень относительно всех этих наших политических мастодонтов. И Адгур Арзам то же самое. Ну, вам и карты в руки, ребята, сбросьте этот балласт вещей и назовите вещи своими именами. Нет, каждый дудит свою дуду. Понимаешь? Но я поэтому все-таки... им нужно это сделать, потому что если не сделать, то надеюсь, что вот парламент в конце концов придет к мысли, что вот внесет свои изменения в выборное законодательство, о том, что, чтобы в этом выборном законодательстве четко было определено, что политтехнологи, там, любые иностранные там, лица ни в какой форме не участвуют в абхазских выборах. Что это выбор должен быть наш. Каким бы он ни был бы, это будет наше все-таки право выбирать, да, и определять, кто и как будет вообще на разных уровнях руководить. В силу того, что сейчас вот этот скандал разразился в контексте выбора в органы местного самоуправления, ты понимаешь, что уже вот как бы мы дошли до самых основ, да, абхазских выборов. С другой стороны, знаешь, меня вот в этом контексте, опять же, волнует другой вопрос. Ну вот, прокуратура, она все-таки надзорный орган, который за всем этим присматривает, за тем, как закон не вершится, но надзорный орган все-таки. И да, там генпрокурор там не услышал заявления депутата Кана Кварти, различного рода заявления менее статусных фигур, да, там и в соцсетях, и не только в соцсетях, да, на различных там собраниях и так далее, о том, что вот есть такая проблема, да. И он как бы рассматривал вот это, я так понимаю, все-таки, вот ты сказала, внутри, это вот какой-то такой договорняк был. Мне кажется, этот договорняк был вверху нашей элиты, то есть без оппозиции, может быть. Без представителей оппозиции, которые сами понимают, что, собственно говоря, но сажать там из этой истории, вот делать вот таких однозначных преступников, Кана Кварти и других оппозиционеров, как бы себе дороже. То есть, с одной стороны, потому что, явно было понятно, что это вот как бы такая надуманная история, как бы слишком большая такая история, где-то цепляться за эту деталь. Да, при этом я тебе скажу, что я, например, не считаю, что при всем при этом, да, я не считаю, что политик, любой политик, оппозиционный, не оппозиционный, так себя вести должен. Это безусловно. Понимаешь? Это безусловно. То есть там разные люди по-разному вели, но я не приветствую такой тон. То есть даже если ты кого-то останавливаешь и так далее, ты не должен забывать, что ты занимаешься публичной политикой. Безусловно. Это даже не обсуждается. Конечно, too much. Но здесь как бы мы очень много говорим про генпрокурора, но у него роль такая, он вынужден. Сейчас он не главный злодей, конечно, в нашей стране. Человек грамотный, много полезного, я уверен, для страны делает. Здесь же вопрос такой, что у него задача во время расследования не выйти на самих себя. Вот это меня и смущает. Да, знаешь, вот когда исходят не из закона, не из буквы, не из духа закона, а вот просто вот есть некая политическая конъюнктура. Да? Вот наверху там вдруг договорились. То есть сперва вначале как это дело было? То есть когда вот этот скандал развернулся, это было 5 ноября, этих политтехнологов, вот эта вся история с обнаружением их там, со всеми этими разборками с ними, передачей их там правоохранительным органам состоялась. На следующий день или в тот же день этих политтехнологов тихо под шумок, бесшумно так вывезли.
Потом уже как бы российская правоохранительная система, она сказала, ничего себе, вы наших ребят тронули, да, то есть история получила новый импульс. Наши теперь завели уголовное дело. Наши потом, поразмышляв через какое-то время, тоже думают, ну, надо, вот они подумали, что надо все-таки вот как-то это, здесь мы это дело, в общем, заведем, здесь с какими-то, может быть, условными сроками как бы ограничимся, таким общественным порицанием и так далее, и типа замнем это дело. Да? Ну, я так понимаю. То есть вот эта вся история сводилась не к тому, чтобы там посадить Кана, Кварчи и сотоварищей там в Донскую тюрьму и так далее, но вот как бы довести до судебного дела, до каких-то приговоров, возможно, условных, точнее говоря, максимум условных, да, ну вот как бы, когда ты это дело доводишь до ума здесь, закрываешь это дело, оно автоматически в силу там нашего там соглашения российско-абхазском по этим вопросам, да, то есть там тоже это закрывается, то есть там претензий нет, здесь претензий нет, ну, в силу того, что здесь уже это решение вынесено. Но, опять же, вот если бы прокуратура вот тогда с самого начала, то есть зафиксировала бы вот эту всю ситуацию, ну, или хотя бы вот, даже я не говорю прокуратура, ты понимаешь, это правоохранительная система, на которую мы, наш бюджет выделяет огромные деньги, да, там эти вот, все эти начальники, они у нас уже от этих генералов, от этого количества генералов можно целый батальон создать, да, то есть вот они все в регалиях, да, там все на соответствующим обслуживанием, да, но они, если бы вот реагировали вот в самом зародыше, профилактика, есть такие вещи, да, то есть, когда вот эти сигналы шли насчет политтехнологов, вот там как-то историю замяли бы, не было бы вот этих дальнейших телодвижений, не то что дальнейших телодвижений, и само отношение общества к Генпрокуратуре и того, как она ведет свою непосредственную работу. Ты понимаешь? Но явно видно, что, ну смотри, ну вот это было политическое решение принято с одной стороны. Ну, Инал, смотри, я здесь как бы, смотри, давай посмотрим на эту ситуацию так. Ты говоришь, там, вот генпрокурор. Генпрокурор, он не политический актор. При всем уважении, но есть политические лагеря. Тогда их чего играет в политику, я не понял. Подожди, но он, ну как, он наоборот, он формально пытается играть, ну как, он не пытается, он является генпрокурором, но у него есть эти вещи. Но почему мы вспоминаем только генпрокуратуру? Почему мы не вспоминаем про СБ? Например, почему не вспоминаем про милицию? То есть, вообще говоря... Я про всех да, да, всю правоохранительную смотри, систему. вот я об этом говорю. Смотри, у нас была история с майнингом, вот мы узаконили майнинг в стране и понимали, что в случае, как бы в ситуации энергодефицита, рано или поздно наша энергосистема просто ляжет. Понимаешь? И это же не вопрос того, что разумные люди не хотели что-то сделать. Им говорили, нельзя делать, потому что там большой дядя есть, подвязанный под власть, там есть большой дядя, понимаешь? Как только система рухнула, дали отмашку, и эти же люди, да, пошли, представляющие там правоохранительные органы, представляющие там Черноморэнерго и так далее, очень быстро начали что-то выявлять. И, ну, может быть, там сейчас не идеальная ситуация, но, по крайней мере, сказать, что это было, как это было при Аслане Георгиевиче Бжане, который разрешил этот майнинг, понимаешь? Ну, слава богу, получше стало. Вот. Здесь то же самое. Я бы не делал крайними правоохранители. Они подчиненные отношения имеют. Ну, вообще правоохранители, они и должны иметь подчиненные отношения, потому что, ну, как я понимаю, как бы политический класс должен что-то формулировать. Вот эти ребята, там условный или неусловный, конкретный совершенно там Бадра Гумба и Адгур Ардзинба, да? И, ну, я не знаю, там есть люди, которые должны понять, что они должны разговаривать, у них одна страна. Ну, ты знаешь, ты там говоришь о том, что там лидеры вот этих должны договориться. Это, безусловно, они должны как-то обсудить эти правила игры, но есть все-таки, кроме вот этой большой политики, ты понимаешь,
вот этой игры, в которую вот втянуты там все эти политические силы наши и так далее, есть обычные граждане. Обычные граждане, которые смотрят на этот процесс, ну, как бы, когда ты видишь, что все достаточно ангажировано. Ты понимаешь? Ну вот смотри, ты говоришь, ну ладно, там министра внутренних дел, главу службы государственной безопасности, это должностные лица, которых назначает. Назначают, да, там генпрокурора, там фигуру, там кандидатуру представляет, парламент утверждает. Судьи выбирают на определенное количество лет. То есть дальше у него все, он свободен, он независимая власть. Это вот как бы одна из ветвей власти, да. Ну смотри, вот происходит, ну то есть здесь прокуратура, как бы отталкиваясь от какой-то политической конъюнктуры, она посмотрела и начала вести это дело вот в определенном русле, да, то есть передала это дело в суд, и суд, то есть он тоже утвердил, в общем, что в принципе есть за что Кана Кварти лишать иммунитета, да, то есть проголосовал и отправил в парламент. И вот сейчас в парламенте вот три голоса там. Кто проголосовал еще раз? Сперва суд. Там же процедура как? Сперва прокуратура отправляет в суд, через суд... Суд не голосует, там же есть... Нет, просто судья принял решение, да? Нет, Верховный суд принял решение, что да, есть составляющие... Но это было конкретное заседание, конкретный судья, там, или там их состав, да, они приняли, да. Состав Верховного суда был, да, то есть, и они отправили, да, то есть, и через этот суд уже прокуратура отправила о снятии иммунитета. И, то есть, Верховный суд посчитал, что здесь все законно. Ну, нет, смотри, меня знаешь, вот такие вещи, когда отфутболивают... Подожди, Инал, смотри, здесь вопрос такой. Есть формальная сторона дела, есть неформальная. Да? Если мы говорим о формальной стороне дела, то, значит, были какие-то действия, которые могут... Ну, есть подозрение, что они могут там попадать под какие-то статьи. Для этого ведется расследование и так далее. Другой вопрос, что мы как бы сейчас, если мы как бы возвращаем это в наш контекст, ты говоришь, вот политическое решение, не политическое, а суд какое решение другое мог принять? Он не мог другое решение, мне кажется, принять. Там статья «Угроза убийства». Да, ну вот я... Угроза убийства. Я таких подробностей не знаю, но знаю одно, что если, например, смотри, вот где у меня затык? У меня затык такой, почему параллельно не возбуждено, не знаю, уголовное или административное дело по отношению к конкретным чиновникам, которые позволили этой ситуации развиться до такого обстоятельства. То есть, если мы уж как бы формально собираемся искать что-то, например, да, и показывать, что мы такие правдорубы, то, наверное, нужно это сделать. Потому что это же не первый пример. Извини меня, у нас полстраны взяло там материнский капитал и еще что-то, да. И я не знаю, сколько там, сотни, да, этих женщин, бедных, несчастных, которые, ну, они свою ответственность несут, но у меня вопрос к властям. То есть, если у вас массово здесь такой развод происходил, такие аферистические схемы происходили, а вы где были? Почему вы были в этот момент в коматозном состоянии? Кто-то ответил, кто-то, опять же, вот мы вспоминали, кто-то вышел из них и сказал: да, граждане, знаете, мы что-то не уследили за этим. Это же не 3 политтехнолога, это массово. Слушай, ко мне подходило несколько раз люди, там, ну, не материнский капитал, мне предлагали российскую пенсию там, по инвалидности оформлять. Я сказал: ребята, что вы, это незаконно. К нам, когда люди обращались такие, мы им давали консультации, там, в общественной приемной, мы говорили, что это нельзя. Ну, мы свою как бы часть вещей говорили, а уже человек пусть сам делает выбор, что ему делать. Но
Здесь у тебя полстраны этим занимаются. Везде эти объявления были. И что, тоже в коматозном состоянии все были? Где они были? Их нету, понимаешь? Нет. Здесь как бы вопрос, если мы начнем в этом плане как бы вопросы задавать, их много. И к нашим правоохранителям, к сожалению, их все больше, их копится. Ты меня извини, но когда ты вспомни этот случай, когда не выслали, а сделали персоной нон-грата эту женщину Инна Ларзенба, такой у нас персонаж, аж в министры попадал, понимаешь? Вот. Объявлял, что когда француженка приезжала, у меня вопрос, да, и там СБ тоже ему вторило, да, тоже известный персонаж. Понимаешь, и вопрос у меня, если здесь такая подрыв, а это же страшные статьи, извини меня, подрыв государственности, это безопасность, то есть нам объявили, что здесь это, вы обязаны завести уголовное дело, вы обязаны опрашивать, вы обязаны людям сообщить, потому что если она этим здесь занималась, предположим, конечно, я понимаю, что это туфта полная, но предположим, то значит здесь должно быть куча людей, которых вы должны пойти опросить, общество должно, значит, а у нас и общество не особо ничего не требует, понимаешь? Мы такие легковерные, то есть нам вот эту туфту как бы прогнали. А недавно, извини меня, вот этот случай был. Опять это СБ у нас наши. Это про что ты? Это вот когда выслали какого-то учителя английского, по-моему, он индийских кровей, я не знаю. Да, каких. иностранец. Да, иностранец. Подрывной деятельностью чувак здесь занимался, понимаешь, я вообще в глаза не видел, не знаю, кто этот человек. И уголовного дела никакого, естественно. Не то, что его взяли и выдворили. Да. То есть, вместо того, чтобы посадить, то есть, вот мы говорим про политтехнологов, а у них схема такая, понимаешь, и нас держат за идиотов, или они сами там идиоты сидят, но я не верю ни в то, ни в другое, я не знаю, зачем это нужно. У нас была же такая история вот президентства Хаджиба, когда просто все валилось на этот ГСО несчастный, когда уже там, ну не знаю, адский был. То есть скандал за скандалом говорили, давайте закрыть его нужно и забыть. А сегодня эстафету взяли, другие там вроде не слышно никаких таких скандалов, не сотрясает воздух, зато СБ у нас. Ты понимаешь? Ну, извини меня, или вот этот там мальчик, который там заместителем был, к сожалению, сын нашего героя, понимаешь, его в ерунду какую-то чушь нес, да, он какое-то наказание понес за то, что вот эти вещи говорил. Нет, ты понимаешь? И служба безопасности, катастрофа, они судятся с низ фаяржба. Ну это что за кардебалет, слушай? Ну как это, ну вы сами должны же понимать, что вы служба безопасности страны. Вы должны свое реноме как-то, вы должны, не знаю, зачем вы в эти светские новости, когда вас полощут оттуда, сюда, отсюда, туда, в чем смысл таких действий? И каждый раз все так жиденько, ты понимаешь, каждый раз. И эти ребята, я понимаю, что они хотят служить своей стране, я не думаю, что там все там злонамеренно этим занимаются, но есть какие-то ключевые люди, которые принимают решения. Но им нужно как-то осмыслить эту ситуацию, слушай. Но так нельзя, друзья мои. То есть я воевал за эту страну, мои близкие похоронены здесь. Я надеюсь, что это все не зря было, слушай. Там куча ветеранов в этих структурах тоже. Многих мы знаем, ребята, посмотрите, мне просто обидно, стыдно, слушайте. Зачем вы лезете в эти вещи? Дрязги какие-то вечные разборки. Светские новости, судебные скандалы. Это как это передача? Скандалы, расследования. Вот это, да, вот у нас все это вокруг СБ. Слушай, остановитесь, ребята. Остановитесь, слушайте, вы уже, нужно когда-то, понимаете? Вот ГСО, мы же не слышим. Посмотри. Они сейчас там притаились. Нет, слава богу, там, видимо, навели порядок, понимаешь, что... тогда ты помнишь, что было? Катастрофа была, что один скандал не закончился, второй скандал. И здесь та же история начинается. Эстафету приняли, слушай. Кто следующий? Так нельзя, елки-палки. Ты там вспоминаешь генпрокурор, прокуратура в этом смысле, они рядом не валялись, понимаешь? Я говорю, Алхас, все-таки о нормальном
соблюдении закона. Вот знаешь, какие-то правила должны быть. Вы если впишете эти правила, издаете законы, какие-то подзаконные акты, то хотя бы как-то... Ну, Инал, у меня вопрос. Главный, самая сильная, мощная держава в мире, Соединенные Штаты. Вот президент этой страны официально отрицает, то есть он лжет, он официальный лжец. Получается, он отрицает, что он проиграл выборы. Понимаешь, благодаря его трепу, да, там Капитолий взяли в оборот. Он сидит? Нет, он не сидит. Понимаешь, мы же должны тоже понять. Ты говоришь о том, сейчас что... американцы нам не указывают. Не, вопрос не в том, что американцы. Да. Вопрос в том, что в каждом обществе существует некий общественный договор. Некие красные линии прочерчены. Вот эта красная линия, вот почему мы говорили, что есть люди назначенные, а есть люди выбранные. И в парламенте поэтому был такой итог этого голосования. Понимаешь, в этом большая разница. То есть эти люди, как угодно можно относиться, поносить этот парламент, и прошлый, и позапрошлый, я сам депутатом был, и нас точно так же ругали. Но там есть, значит, момент, который можно назвать как политический актор. Больше у него власти, меньше власти, но это политический актор, это игрок на этом поле. И он свою игру сыграл. И я думаю, что этим людям нужно развивать эти вещи. Понимаешь, им нужно разговаривать друг с другом. Не нам с тобой, но мы можем способствовать этому процессу. Ни ты, ни я, мы не боремся с ними за их места эти несчастные. Правильно? Ты борешься? Честно скажи. Вот видишь, я вообще... нет. И я тоже нет. Но эти ребята должны поделиться. Об этом только и думаю. Старик, ну они должны, ну ты меня извини, их не так много. Нас тоже не так много, которых они озадачивают этими вещами. Мы уже думаем, как сделать так, чтобы они друг с другом, там, ну пусть не мерятся, но хотя бы разговаривают по-человечески. Старик, у тебя же одна крошечная страна, вы на одни свадьбы ходите, на одни похороны сходите. Где ты в Абхазии закроешься? Ну это же наша действительность, ну боже мой. Сядьте, тем более молодые ребята. Мне кажется, вот это неплохое было очень обращение от Гура Ардзинба. Потому что Бадри Гумба, его окружение нужно понять. Если ты не реагируешь, а не нужно словами реагировать. Вообще в политике или в реальной жизни тебе человек может в глаза говорить миллион хороших вещей. И одну, потом вторую, потом третью гадость сделать. Как ты его будешь судить? По хорошим словам? Нет, ты будешь судить по его поступкам. И точно так же и в политике. Вместо вот этих дежурных слов, которые с оппозиции оттуда, я не, как бы, боже упаси, понимаешь? У меня очень много вопросов к оппозиции. И вообще к политическому ландшафту нашему унылому много вопросов. Ну, и мы не идеальные, слушай, и они не идеальные, никого здесь святых нет, но идите, разговаривайте, ребята, в чем проблема? Сядьте сначала за стол, немножко там поднимите 2-3 стакана, как вы любите, потом отойдите, поговорите за страну, скажите, ну, может, вот это вот так, вот то вот эдак. Ну, это же нормально, ну, потому что грешили все. То есть, если мы вспомним, ты сказал 2004 год, кто сюда тянул за уши этих людей? Интернета не было, а эта чума уже была у нас на пороге, ты понимаешь? Все эти политтехнологи, блин. Вот. Весь этот гнус тогда уже был здесь. Вот. Ну, нужно взять профилактические какие-то действия, ты должен следить за своей гигиеной. Вот у тебя организм, Абхазия, да, ты не должен запускать. А если ты, извини меня, запускаешь, у тебя что в твоем палисадничке вырастет? Какой-нибудь бурьян, еще что-то. Ты должен культивировать. Если ты не хочешь таких вот сюрпризов в виде вот этих скандалов таких, когда ты не понимаешь вообще, что в итоге делать, понимаешь, туда дернуться, сюда дернуться, не доводи до этого. Разговаривайте, ребята. Обсуждайте что-то, боритесь за власть, но не теряйте головы. И головы не теряя, вы не потеряете страну. И мы не потеряем. Слушайте, мы готовы терпеть и этих, и третьих, и десятых, только не похороните страну. Все. Я буду все-таки вот на таком душераздирающем обращении. Почему? По-моему, очень позитивном обращении. Если что, мы готовы, если они обратятся к нам с тобой, мы готовы, мы скажем, ребята, мы вас всех любим, ценим, уважаем, садитесь и говорите. Сейчас ты им скажешь точно, что мы на что-то претендуем. Нет уж. Все-таки мы будем
завершать нашу передачу. Я надеюсь все-таки, что вот то, что происходит, произошло, допустим, в том же парламенте, голосование, оно, собственно, показало несколько моментов, что в нашей политической жизни, методах там, и так далее, политической борьбы, надо многое что менять, с одной стороны. С другой стороны, вот это голосование по мне показало, что наша правоохранительная система, она не то что буксует, она в очень большом кризисе. И тот же генпрокурор по мне вот своим вот таким достаточно односторонним расследованием, по мне это вот такой приговор генпрокурору, да, то есть это вотум доверия, точнее недоверия генпрокурору, вот такого рода голосования. После такого голосования, я думаю, он должен как бы вообще вот в нормальном обществе, в нормальной системе координат уходят просто в отставку, сами добровольно уходят в отставку. Это вот как бы мое такое как бы представление. Я просто в нашей абхазской истории были случаи, когда люди просто вот подавали заявление об отставке. Видишь, я их хотел мирить, ты опять поссорил. Нет, я говорю, ты понимаешь, это вот, если ты провалил этот фронт работы, то ты должен уйти. Ну, да, здесь как бы есть вопросы к нему, действительно есть вопросы. У меня есть вопросы не только к нему, у меня есть вообще ко всей этой системе. И к судебной системе в том числе, которая взяла и вдруг от себя решила, что вот последнее слово за парламентом, пусть он и решает, а я там типа за то, чтобы сняли иммунитет. По поводу судебной системы у них были там интересные, кстати, моменты. Там у них интересное такое собрание случилось, где члены квалификационной коллегии. Я говорил с людьми, которых я знаю, немало судей знаю, я им говорю, что вам не хватает субъектности. Возможно, это как бы нащупывание таких вещей. То есть судебная власть, она вполне себе может быть ветвью власти. Но она сегодня подчиненная, но вот такие, через вот подобные проявления, да, может быть, они нащупают, потому что сообщество должно чувствовать силу. Понимаешь? Ну, я надеюсь, что они будут развивать этот навык в себе, и председателям тоже хорошо это, понимаешь? То есть авторитарная тенденция, она же как бы расползается, как плесень. Понимаешь? То есть вот президент дал, ну не Бадрагумба, а до него, например, какие-то вещи, и все, и вперед, там, значит, вот здесь, а я буду ниже, да, но я тоже буду авторитарный стиль правления как бы культивировать. Нельзя эти вещи делать, но это прорастает в людях. Они начинают думать, что это естественно. А для нашей культуры, для нашего менталитета это неестественно, это противоестественно. Это неестественно. Второй раз прощаться, это у меня еще естественно, но третий раз у нас в традициях нет прощаться, поэтому я второй раз завершу и буду прощаться. В гостях у нас был Алхаз Тхагушев. Мы говорили, как всегда, о наболевшем. Спасибо, до свидания, до новых встреч.